Здорово! Сегодня я покажу вам классный фокус с картами, ну а после выйдет обучение. Мы берем обычную колоду карт, просим зрителя выбрать любую карту, к примеру, вот эту. Он ее запоминает, это у нас 6 черви. И теперь мы ее засовываем в любое место в колоде, и зритель сам все задвигает. И что мы теперь сделаем? Мы просто возьмем и перетасуем эти все карты. Подровняли, и теперь, что можно сделать? Теперь можно просто взять и подснять. Далее мы выкладываем 6 случайно попавшихся карт. Раз, два, три, 4, 5, 6. И колоду пока откладываем. У нас есть целых 6 карт. Мы можем попросить зрителя сказать любое число от 1 до 6. Но более чем 80% зрителей говорит число 3. Я не знаю, с чем это связано, но можете сами проверить. Я что не спрашиваю, любое число от 1 до 5, от 1 до 6, но зритель говорит 3. Очень там бывает редко 2, 1, 7 и так далее. Но что нам нужно? Нам нужно случайное число. И мы возьмем вот такую вот игральную кость или попроще кубик. Просим у зрителя кинуть наш кубик, и этим мы выберем любое число. Если у зрителя есть кубик, то мы его выбираем. И у нас выпадает число три. Смотрите, что мы делаем. У нас есть раз, два, три. Третья карта, мы ее спокойно выдвигаем. И могла попасться, я вам показываю, любая карта. Двойка, дама черви. Но у нас попадается карта зрителя. Так, Но мы не спешим расстраиваться. Это не просто девятка. А это то количество карт, сколько мы должны отсчитать. Здесь девятка, мы отсчитываем. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. И девятая карта, карта зрителя. Вот такой вот простой, эффектный, классный фокус с картами. Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь, ставьте лайк. До новых встреч. Пока.